Из искры разгорится пламя, в немой тиши под песни звезд. Да только грязными руками и страхом смерти ты его не трожь. Из снежных шапок горных пиков родится звонкий ручеек. К подножию в ладонь равнины врывается бурлящих чувств поток. Два берега, как отражение двух половин одной большой любви, оберегают в русле приключений с простым названием «Соляви». Один, скалистый, строгий, важный, стремится ввысь орлом паря. Второй, простой, пологий, влажный, чувствительно оберегает, все боготворя. Однажды, разделясь на половины, не суждено им повстречаться вновь. И в утешении лишь пространство, ветер даруют им свою несчастную любовь.